В физкультурно-оздоровительном комплексе сельского поселения Нестеровское прошел турнир по дзюдо в честь Хамзата Балаева, организованный руководством спорткомплекса, в котором приняли участие сотни детей из разных спортивных школ региона. Участники соревнований были разделены на несколько весовых и возрастных категорий. Как известно, дзюдо в нашем регионе является одним из самых популярных и быстро развивающихся видов спорта. Интерес к нему со стороны наших ребят неустанно растет. Каждый стремится забраться на высшую ступень спортивного пьедестала. И для того, чтобы завоевать заветное первое место на соревнованиях любого уровня, спортсмены прилагают максимум усилий. Карабулак, Троицкая, Нестеровская, Яндери и ряд других населенных пунктов представили своих дзюдоистов на данном турнире. Конкуренция, по словам тренерского штаба спортсменов и судейского корпуса, очень высокая. دوت سويجا فوق واحد دو إذن كيجي نخواش قطعة وزالي فود يحجو وزدحرش. طبعا турнир организовать директор Фокова Балаев Муслим. Гордился Балаев Хамзат Умаевич. Память о нем, значит, он дизел. Я турнир организовать, делал ряд халцан, одних призов его. Денежные призы за первое, второе, третье место 1500 рублей и 500 рублей. Так, делал щидо бирыш, садвах, был в флоте. Делал ряд лоусон, руководство фока. Бирыш до дик гулдан, почти республику Гулгени, бар школе, вот уж. Хоз дают желатый турнир. فورة في نحس كيجي نخواص حاول قراءة مليار خميان يتسان أطيب يحجة أوقات خجول جاء تأخشين بوز مبوزي كيجي نخ ترينر جاء فقط خلصنا على أساس. شو ديك تورنيري كاس يشغل опыт дикий аху бери. Значит, уровень, средний уровень его воздуха новичок же был уверен. Что опыт в дальнейшем развития и борьба дикий аху в районе сюда. Популярность диких аху где-то говорили. حكى في كيجيشنا خيط تورنيرش حيش أحتاخو يبواقع عشان يخلي أشي بيرش تعطيه وشان رياض باتجي سوديش بيتيزي جوز قوم خلي أهلي تعطاني فقط ولا اللي ده قوم خلي ما نمتش تعطيه. Ну вот замал шаник сиха дает турнир. Сих более желтый, так как уровень слабый мы опыт цехлера сабаж Олег шош Олег Вахашани более сложнее, более напряженная борьба, Хулцевич, судейство более серьезно, холодец, внимательно. Уровень получше. Детский и юношеский спорт интересен зрителям в первую очередь из-за его непредсказуемости. Никогда не знаешь, чего можно ожидать от того или иного дзюдоиста. На первый взгляд кажется, что явный фаворит в одном из противостояний очевиден, но картина поединка с каждой минутой часто вырисовывается совершенно другая. Многочисленные броски, подхваты, попытки болевых. На турнире есть все, за что любят дзюдо в мире.
Некоторые спортсмены уже принимали участие в подобных турнирах, другие только-только начинают испытывать это чувство, когда выходишь на татами и готов показать все свое мастерство. Несмотря на разный опыт и количество лет занятий дзюдо, всех этих ребят объединяет любовь к этому благородному виду спорта. У турнира открытый турнир, директор Фока была и муслимя, что Галгисагатир, Белшидов Саринян, Ахчи Рускахам Якидахта, что хая тренер турнирер, Цабя Собердоз участвует здесь. Бирж, дик я харукиш дешей, дик латиш де техники, ама харукиш. Так, я вор команде озен. Карцары, яндырері, троицкері, сепсалтыр, газиюштыр. Ішті біркіл аллаудыр сон, турнир хаяча. Балаю Хамзат Умиевичу яхчу шидиантир, сарин яйер турнир. Далберка цоудуақ қылсыны dalšitehen uvilvol jermu turnīru žibadar jelč. Umuš turnīrā peid dik habwal biršt тяг dik выступать ди болу луш настроение эй луцар стимул пулцан dik хақышт болуш латрц қача daha бахчы мир лат болу umuş замиш турнира летыш халқин бовей дикя боа вей спортсмены, великий спортсмены, вейн боудж боа Могушко Муса Халмурзиев Хасан Хусейн Яхрыч даху дабарыч умуш турнира халқин ыштанз дик мире цехаза спортсмены боуж ышты выступать здесь больше сборной России больше ышты ярыч ышт хуббаян хятсун дал ышт хултыл берж дал тяхи беркат йойлвей. Итак, за что же любят дзюдо во всем мире? Вопрос очень простой для тех, кто дзюдо занимается, и чуть посложнее для тех, кто об этом виде спорта наслышан только с экранов телевизоров. Но мы поговорим о детском дзюдо. Во-первых, детское дзюдо – это красиво, зрелищно, захватывающе. С этим согласится любой, кто хотя бы раз присутствовал на тренировках. Эстетика этой японской борьбы, ее изящная техника с эффектными бросками и очарованием восточного этикета способна заворожить любого. Однажды, окунувшись в мир дзюдо, даже взрослый человек быстро становится его фанатом, что говорить о впечатлительной и восприимчивой психике школьников. Во-вторых, детское дзюдо однозначно полезно для физического и психического развития детей, являясь важнейшей альтернативой телевизору, компьютерным играм и другому, отнюдь не безвредному для детского организма и психики времяпрепровождению. Кстати, о психике. Достаточно часто основным критерием в пользу занятия тем или иным видом спорта выступают внешние физические результаты тренировок, мышечная сила, выносливость, гибкость, ловкость, овладение специфическими техническими навыками. Дзюдо наряду с комплексным физическим развитием отлично тренирует у ребенка волю, формирует гибкость и скорость мышления. Ведь ситуация в борьбе на татами меняется с невероятной скоростью. Юному дзюдоисту необходимо уметь за доли секунды оценить эти изменения на мышечном уровне, принять правильное решение и применить нужный прием. Самое интересное, что одновременно все эти сенсорные и психические процессы протекают и у его соперника. В итоге побеждает тот, кто думает и реагирует быстрее. В-третьих, дзюдо – это не только олимпийский вид спорта, но и эффективная система самообороны, а умение защитить себя и своих близких может не раз пригодиться ребятам в дальнейшей жизни. Дети любят задаваться вопросами типа «кто сильнее, каратист или дзюдоист?». Мировая практика проведения смешанных боев показывает, что самые сильные бойцы выходят из самбистов, дзюдоистов, то есть борцов. Вспомнить хотя бы нашего бывшего соотечественника, неоднократного чемпиона мира по боям без правил Федора Емельяненко. Помимо технических навыков эффективного единоборства, ежедневные тренировки, соревнования формируют у юных дзюдоистов такие черты характера, как постоянную готовность к борьбе, волю к победе и стремление к лидерству. Повзрослев, все эти качества ребята с успехом применяют в учебе, семье, бизнесе и политике. В-четвертых, дзюдо – самый безопасный вид единоборства для детей. В отличие от множества других направлений восточных боевых искусств, в дзюдо не только запрещены любые удары руками и ногами, но и вообще запрещено во время борьбы касаться лица. Техника дзюдо основана на проведении бросков. Тренировки и соревнования проходят в специально оборудованном зале, на полу которого лежит достаточно мягкий и упругий борцовский ковер под названием татами.
Вы удивитесь, но по степени травмоопасности дзюдо превосходит практически все игровые виды спорта – футбол, баскетбол, хоккей и другие. Все это говорит о том, что занятия дзюдо не только безопасны, но и благоприятны для детей, начиная с 4-летнего возраста. Первый солотача, свободный голос, шала лотыч. Хочу алыр зайдық скут керсін. Так косты алыр шала сватка. Так кола солотача. Пытчешті я дачу алыр пытхвата, ачу алыр шутка. Так хармен юг дачу ям пытхвата. Атида кола сватка косты алыр. Так хан финал дачу алыр юсым. А мы чарваешь, чё? Гамудживым. А тренировать хануа? Журабс. А до кая заниматься вообще? Ташудым. И мы что там тренируешь? Декрет. Декрет. А фото он дзюдо хослетер вообще? Я дер кам дер лотер шинуан шугуры. А до кахавио соревнуешь? Кот делара хантам. Дзюдо в нашей республике во все времена было популярным. Яхья Мережков, Руслан Аксагов – это аксакалы ингушской школы дзюдо. Из тех, кто уже является звездой мирового масштаба в дзюдо – Хасан и Хусейн Халмурзаевы, Муса Мугушков, Джафар Костоев, Исмаил Чесыгов, Акбар Байсагуров. Подрастает также и новое поколение талантливых дзюдоистов, которые намерены во всеуслышание заявить о себе на мировой арене. А без соревновательного опыта больших успехов спортсмен не добьется. Это ясно всем, потому подобного рода турниры тренеры и сами дзюдоисты воспринимают как очередной шаг к другим громким победам. В числе участников турнира и ребята из пригородного района. Спорт там всегда пользовался большой популярностью. Дзюдо не является исключением. Одну за другой добывают победы подопечные Руслана Хадзиева. Некоторым хватает умений вести борьбу, другие вытаскивают схватки буквально на характере. Кажется, год заниматься с тренером Хадзиев Руслан. Бороться дичхана. Бросоки Андерсон. Бросок я кохте алырса, второй схватка. А первая схватка Фландра? Бросок раз, Лазарий. Кохте учишь, гол скоро. А Ханзал, что ты турнир соревнований цена, дай хай линуиха. حيتصير وستو بعدش أهتا دوهن إلى أرح تنا دعوة أهتا خدرهن. أرح حنا. Как и во взрослом дзюдо, здесь предусмотрена система штрафов и наказаний, если спортсмены ведут нечестную или пассивную борьбу. На первых порах дзюдоисты стараются завершить каждую схватку досрочно, но после нескольких неудач своих одноклубников действуют уже более осмотрительно. Нередко схватка доходит до дополнительного времени. В таких случаях одна ошибка может стать фатальной, поэтому спортсмены осторожничают. На соревнованиях составлена своего рода турнирная сетка, продвигаясь по которой, последовательно одолевая соперников, дзюдоисты могут проходить дальше. Провести несколько схваток за день и в каждой выложиться на полную – это нелегко. Некоторые справляются, но далеко не все. Эмоции, радость от побед и разочарование от поражений – неотъемлемая часть турнира.
Даже Андрей Воршат Кишкатвогусу. А Халвари первый соперник вообще? А? Соперник Халвари первый. Кого? А Фубахан был жорст? А? Нет был жорст или Фубахан был жорст? Почему сложно было? Дик пуем мягкую. А Фудерцин-то? Пуем мягко. Малая. Боков, бедро. Хорошо. Да, Фуделят кого? Котва вяхова. Мой тренер очень хороший. Я сюда пришел занять первое место. А как тебе вообще турнир, как тебе соперники? Нормально. Нормально, не сложный? А сколько схваток ты выиграл уже? Первый схват. Одну схватку выиграл? Сейчас. Пожалуй, самой интересной частью турнира по праву стали финалы. Борьба была напряженная на каждом участке татами. Каждый из дзюдоистов и тренерского штаба был максимально сконцентрирован. Не поддаваясь эмоциям, провести заключительную схватку лучше всех предыдущих. Вот задача, которая стояла перед спортсменами. Победитель, к сожалению, только один в каждой весовой. Триумфаторов и призеров турнира ждали заслуженные кубки, медали, грамоты и денежные поощрения. Помимо этого, каждого из участников турнира накормили вкусным обедом, ведь в течение дня ребята проголодались не на шутку. Опыт, который ребята получили на этих соревнованиях, несомненно пригодится им в дальнейшем на более крупных турнирах.